Двину вот такой надав. Исходящий. Даты нет. Печати нет. Вон у него. Это не по форме справки. Справка выдана. Не по форме. Я не имею права взять эту справку. Меня спросят, где мои глаза были, что я брала. Не, еще я буду намагаться. Брата, справка. Это ваше право. Вы... Намагайтесь. А вы тут. Э... Я не имею права подаетесь. взять такую справку. Еще раз вам говорю, она не по форме выдана. Не имеет значения какой там текст. Вы меня услышите, пожалуйста. Оригинал трудовой книжки. То, что вы будете намагаться? Это ваше право. Намагайтесь. Ну и с порядок подания документов. Вы ну, это дело мне хотят представляете? Какой? Ну, это код а у меня его нету. 57, 80, говорит, 6 дней. Вообще не знаю, кто это. Ну, посмотрите, это не а, ту форму. Не ту форму, да. У это такой код Рейтский, как-то по-другому. Здесь все дня не работаем. Трудовая книжка не действительно. На ней нет. Она выдана а, задним числом. Но ну, это дубликат. Тут То есть, вот, е... закрыт, вроде, цен... Цен... Я -то не цен. Я, писала, но я, не, помню, я не помню. Диплом девушки. Диплом. Я забыл. Получи диплом.

Мужчина, это программа действительно, действительно вот эта трудовая. Дайте мне, пожалуйста, копию вот этой трудовой книжки. Это, ну, я я надеюсь, что она не, это это не Почему она не действует? Потому что надала ну, дубликат. Тот дубликат вообще выдан не по инструкции, не по закону. Тот а документ не действительный. Идите, делайте, пожалуйста, копию трудовой книжки. Добрый. На коридоре есть сотрудники банка. У них есть попросите, чтобы вам сделали копию трудовой книжки. Оригинал годных справок.